Мы рады приветствовать вас на нашем канале. Компания Burg & Glass. Вы когда-нибудь задумывались, как будет выглядеть телевизор в будущем? Будущий телевизор – это абсолютная невидимость в пространстве и гармония с интерьером. И сегодня мы хотели бы рассказать вам о нашем новом продукте – телевизор Burg & Glass с биокамином. В данном продукте телевизор Burg & Glass 48 дюймов с матрицей 4К. Особенность данного телевизора в том, что ему не нужна вообще никакая вентиляция, он не боится ни влаги, ни пыли. Его можно встраивать в пол, стены, потолок. Телевизор всегда оформляется либо стеклом, либо волшебным зеркалом, где в выключенном состоянии не видно, что это телевизор. Наша миссия в том, что мы создаем телевизоры для ваших интерьеров. Технически это полностью современный телевизор, к которому можно подключить все, что вы пожелаете. От обычной антенны до системы «Умный дом» с управлением по ИК-порту или порту RS-232. Часто задаваемый вопрос клиентами, как же в такую красоту можно интегрировать аудиозвук. И здесь есть несколько вариантов. В данном образце звук идет прямо из стекла, акустика встроенная. Но также без проблем можно подключить любую внешнюю акустику, будь то потолочная, напольная или даже система домашнего кинотеатра. Многие жители мегаполиса мечтали бы иметь в своей квартире камин, но с технической точки зрения это сложно реализуемо. И у нас есть решение для вас – биокамин. Биокамин – это источник настоящего пламени и уюта в вашей квартире. Биокамину не нужен дымоход и какая-то специальная подготовка на объекте. Все, что вам нужно – это решение Burg & Glass и специальное биотопливо. Биокамин абсолютно безопасен для своего владельца, так как не выделяет никаких вредных испарений и не сжигает кислород. Данное решение Burg & Glass с биокамином позволит наполнить ваше помещение уютным ароматом. В специальную емкость наливается ароматизированное масло, которое при сгорании топлива рассеивается по всему помещению. Данное решение на видео вы увидели в белом цвете, но оно также может быть черного цвета или оформлено волшебным зеркалом, где в выключенном состоянии вы никогда не догадаетесь, что это телевизор. Более подробную информацию вы найдете на нашем сайте, ссылка внизу. Подписывайтесь на наш канал, скоро будет много интересного.